И всем привет, с вами Мастер, и сегодня... Уйди туда, уйди. Так, и сегодня мы будем я вам покажу, как сделать камин. Да, ну что ж, приступим. Так, камин у нас будет выглядеть вот так вот. Ну, в середине, я скажу вам, намного круче. Вот, смотрите. Все такое живое. Вообще, круто. Так, где картина, а? Ну ладно, не до этого. Я вот немножко переустроил, чтобы вам долго не ждать. Так, вот обустроите, вот так вот обустраиваете, затем адский камень, вот так вот, берете вот адский камень, застраиваете, берете зажигалку, поджигаете, ну и можете обустроить затем его кирпичом или чем вам там нравится. В принципе, любым можно. И вот так вот обустраиваем. Ну, я не знаю, кому как лучше, может кому-то лучше вот так вот. Я не знаю, это уже вам решать. Вот так вот. Вот. И у меня для вас очень хорошая новость, ребят. Не получится, таки сделаем. Вот так. Ребят, у меня для вас новость, то что Лайм восстановил свою страничку. И может он... Ну, мы будем делать новый сервер. Даже не может, а скорее всего, что будем делать. Будет ссылка в описании на мою группу, и там будет даже доказательство всего этого. Там будет фото с нашим сообщением. Зайдите, посмотрите. Там группа будет, там, по-моему, сразу же вниз идете, и там после, где-то сразу должно быть уже. Там фото. Ну, а на этом всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки, пишите комментарии. Всем пока.